И с этого строится уже смета и основная цена. А в итоге-то цифра-то все равно одна и та же. Это самый простой и надежный способ не испортить углы при шлифовке. Для простого человека это все не надо. И хочу показать, что можно таким шпателем спокойно подготовить стену и под обои, и под покраску. Как не умирать на шлифовке вручную. Межслойная грунтовка здесь не нужна. Здесь уже нам не нужно ничего выравнивать. У нас уже к этому моменту вот это четкий пацан, как я делаю, все красиво. Не будет вам мощнее светить, потому что нет идиота, который 500 Вт или 1000 Вт будет вешать на стены или на потолок. Всем привет! Вы на канале Основы ремонта. Сегодня сделаю такое экспериментальное видео. Видео будет обучающее для тех людей, которые или только начинают шпаклевать, начинающие мастера, и для людей, которые по каким-то либо обстоятельствам, чаще всего это материальным, финансовым, не могут нанять суперспециалистов для того, чтобы они им отшпаклевали стены под обои либо под покраску. Поэтому вот все, что вот это вот вы видите, сегодня я этим работать не буду. Мы вот эти вот сотни, тысячи, миллионов рублей убираем в сторонку. Вот это нам тоже не пригодится сегодня. Так, даже полторашку и деть-то некуда. Ладно, полторашечку мы уберем куда-нибудь в другую сторону. А возьмем вот такие вот прекрасные шпателя. Видите, они у меня просто вот в ведре хранятся. Сейчас только осталось выбрать какой-нибудь более-менее ровный. Ну, это самый, наверное, такой дешевый вариант. Ну, точнее, самый дешевый. И попробуем сейчас этими шпателями что-то сделать. Вот, черный стар, еще даже наклеечкой осталось, может, пару раз кто-то им что-то там мазал. Нормально. Видео для того, чтобы показать, что определенные виды ремонта, не Евролюкс, супер там лайт, финиш миллиардерам там каким-то делать. Нет, не для этих людей. Для этих людей есть специальные бригады, которые за миллионы рублей работают, а для простого человека это все не надо. И хочу показать, что можно таким шпателем спокойно подготовить стену и под обои, и под покраску. Итак, первый слой, первый базовый слой, он же будет годиться нам под, в принципе, любые виды обоев. Ну, в большинстве случаев. То есть вот у нас стена уже заштукатурена. Здесь стоит уголок алюминиевый, перфорированный. Кто-то, кстати, суперпрофессионалы их не ставят почему-то. Я, в принципе, придерживаюсь того, что я их везде ставлю. Я бумагу нигде не клею. Ну, не вижу смысла. Там уже лучше вообще ничего не ставить. Раз вы ставите бумагу, там, куртовскую ленту, например, какой вообще от нее тогда смысл? Тогда вообще не ставьте уголки, просто отшпаклюйте и все, ровный угол сделайте. Я ставлю алюминиевые. Попозже хочу сделать видео все-таки сравнить вот такой уголок и бумажный. Ну, попробовать его поударять по покрашенному уголку, что с этого выйдет. На канале у меня уже были видео, где я показывал, как наносить шпаклевку. Здесь ничего страшного нет. Ну, начинать, естественно, нужно определиться с какого-нибудь одного места. Вот, допустим, я с этого угла в ту сторону и пойду. Наносим шпаклевку. По уголку, где у вас стоит уголок, никогда не сводите шпателем вот в этом направлении. По уголку нужно вводить вот так, чтобы сравнять толщину, которую нам создал, в принципе, этот уголок. Ну, принцип как по маякам. То есть у вас здесь плоскость есть стены, и здесь по плоскости уголка мы просто закрываем вот эту ямку, которая у нас образовалась после установки, собственно говоря, самого угла. Шпаклевка — это Витонит LR+, вот покажи, мешок стоит. Можете, в принципе, какими хотите шпаклевками работать, но для меня это вот для первого слоя самая оптимальная шпаклевка, самый оптимальный вариант. Сначала я просто наношу материал, не стараюсь ничего выровнять, разгладить. Тоже, кто уже не первый день на моем канале, я думаю, скорее всего, видели уже подобные видео по нанесению шпаклевки. Так, максимально сколько до верха мы достаем с пола, это нужно все делать. Хотя можно и сверху начинать вниз, если у вас прям сильно шпаклевка валится со шпателей, не можете работать более-менее аккуратно, чтобы, конечно, не засрать вот эту шпаклевку, лучше тогда сверху начинайте. Я, в принципе, знаю, что у меня шпаклевка особо не падает,
Поэтому я вот это, то, что зашпаклю, уже не испорчу, когда сверху буду дорабатывать. Да, вот таким вот так она коряво выглядит, когда мы ее наносим. Ничего страшного нету. Сейчас я все это когда сниму. Ну, кстати, сухарики надо было сразу поубирать. Шпаклевка, в принципе, долго живет. Но здесь не только из-за шпаклевки, то, что она там хорошего качества, еще хорошо стенка прогрунтована, хорошим грунтом запечатана, поэтому хорошо снижена впитываемость поверхности. Это тоже вот большой плюс шпаклевания. Не надо водой всякой грунтовать, смысла от нее нет. То есть грунты берите хорошие, качественные, дорогие. Я здесь использовал Knauf Tiefengrunt. Ну, примерно в такой же ценовой категории грунтовки покупайте, не пожалеете. Так, ну какую-то вот часть, несколько квадратов я нанес, а теперь можно это все снимать. Вот, по уголку я уже повторял, тянуть надо как по направляющим, угол направляющая и вот правая часть стены. Можно практически перпендикулярно шпатель держать, потому что если вы шпатель вот так будете давить, он будет гнуться у вас, потому что шпатель не очень качественный. И вы то, что положите, а назад все снимете, и потеряется смысл этого выравнивания. Все это внимательно смотрим. Я, кстати, под проявочный свет не ставил, ну, потому что я думал, что если у вас и шпателей нет хороших, то и с проявочного света, скорее всего, тоже. Поэтому можно любой лампочкой мощной пользоваться. Просто более внимательно все это надо смотреть. Проявочный свет, да, он хороший, я его могу поставить и сразу всю стенку пробить. А если вы будете с лампочкой работать, она у вас, конечно, ну, во-первых, не тот цвет, а во-вторых, ну, если с лампочкой можно работать, по большому счету, если вот так вот очень близко ее представлять к стене и каждый миллиметр просматривать. Так, по розеткам, выключателям, ну я здесь, конечно, ее не снял, потому что у меня здесь свет. Но лучше, конечно, такие вещи снимать. Ну, честно говоря, я просто поленился. А так, в принципе, нужно это все снимать. Если сами не можете, позовите соседа какого-нибудь, товарища, друга. Я думаю, много кто разбирается, как можно снять выключатель или розетку. Просто вам будет проще ее обойти. Если у вас опыта маловато в шпаклевке, будете телепаться с ней полчаса, пока ее обшпаклюете. Так, ну я, наверное, все-таки для интереса сейчас зашпаклюю вот этот первый слой. И все-таки покажу вам, как это будет выглядеть на проявочный свет. Так, и в чем разница? Вот поставлю 500-ваттную лампочку, вот, прям близко вдоль стены. Вот мы видим вот такую поверхность. В принципе, хоть уже бери обои клей. А сейчас, для интереса, я включу вам проявочный свет. Сейчас только лампы основные уберу, освещение, чтобы вы понимали, как она светит и что она нам показывает. Вот такую лампу. Вот мы ее поставим вдоль стены и смотрите, что мы видим. Как все ужасно.
Вот что такое проявочный свет. Кто не в курсе. Вот он что нам показывает. Внимание. Убираю проявочник. Ставлю опять 500 ваттку. Блин, ну красота, песня просто. Многие сразу даже и покрасили бы эту стену. Просто поймайте, что разные сегменты, все по-разному работают. Есть сегмент людей, есть сегмент заказчиков определенный, который готов вывалить определенную сумму. Есть сегменты мастеров, соответственно, которые работают у этих заказчиков. То, что есть ребята в ютубе, которые показывают там невероятные какие-то инструменты, безвоздушные аппараты для нанесения. Да, но они работают в своем сегменте. Но 99,9% населения и, соответственно, мастеров, они работают на вот таких эконом-ремонтах, на обычных. Хотя нет, это не эконом-ремонт, но я вообще в целом говорю, что большинство делают эконом-ремонт, и им не нужно супер-пупер качество. А есть заказчики и мастера вот такого сегмента, которым, в принципе, вот такое качество пойдет. Поэтому я думаю, что судить не надо строго ни одних, ни других. Каждому ремонту свой мастер, поэтому здесь ничего такого нету. Вот первый слой базовый, если дальше, завтра его просто зашкурить, зашлифовать и загрунтовать, все, можем уже поклеить большинство видов обоев. Под покраску процедура та же, то есть мы его шлифуем, грунтуем и потом будем наносить еще 2 слоя суперфиниша. По углам, я сейчас не буду это вам все показывать, на канале есть, как я делаю углы. Я буду отводить их точно так же вот этим шпателем, вот таким способом я их буду отводить. Не использую, в одном из видео тоже показывал, вот такие угловые шпателя. Они закругляют углы. Если где-то, в принципе, на супер экономии или где-нибудь на коммерции вы работаете, то можно и такими шпателями отработать. Но мне он вообще не зашел никак, потому что он делает угол круглым. Есть другой шпатель, коршун там, по-моему, называется. Но я им еще не пробовал работать. Кстати, у кого есть, напишите, как он делает угол. Острый или тоже так же закругляет. Даем высохнуть до завтра. Я жду до завтра, для вас это ровно секунда. Вот и настал следующий день. Наша задача сейчас зашлифовать все прям вот в идеал, чтобы нигде не было перепадов, берегов, каких-то там, может быть, наплывов. Этого ничего не должно быть перед финишными слоями. Но это если мы делаем под покраску. Под обои просто мы сейчас шлифуем все начисто. И уже можно, грунтуем, и можно уже клеить обои. Если же мы под покраску делаем, то мы зашлифуем, загрунтуем и еще 2 раза будем суперфинишем шпаклевать. Для шлифовки, допустим, если у вас нет проявочной лампы, может быть есть такой вот светильник, но придется его, конечно, очень часто переставлять, чтобы увидеть прям все косяки. Если даже такого светильника у вас нет, то ну не проблема, я думаю, за 300 рублей вот такую лампочку купить. В одной руке лампочка, во второй руке терка. Терка у меня такая, но не суть. Можно взять какую-нибудь дешманскую, вот такую простую терку, ничего страшного в этом нет. Наждак здесь 120 стоит. Это грубая наждачка, но под обои пойдет. Хоть она и риску оставляет, но ничего страшного. Любые виды обоев ее перекроют. И вот лампочкой обойди с этой стороны. Хочу показать, какие тут есть моменты. Наслоение вот такого типа, не знаю, видно, сфокусировалась камера. Вот, я думаю, вам видны вот эти наслоения. Это когда я снизу шпаклевал и потом сверху подходил. Вот эти все переходы, ну и все тому подобное мы должны сошлифовать. Вот этих переходов уже нет. Да, риска где-то мелкая остается от наждачки крупной, но просто если мельче возьмете, ну дольше будете шлифовать. Это под обои нам не требуется. Да даже и шпаклевка финишная потом тоже это все перекроет. И вот таким же образом все остальное потихоньку просматриваем каждый квадратный сантиметр и все это прошлифовываем. Но если вы знаете, какие у вас будут обои, например, там толстые, ну не обязательно прям 100%. Где у вас нет наплывов, более-менее гладкая стена, там и не шлифуйте, в принципе. Но если под суперфиниш, под финишную шпаклевку, под покраску, то надо, конечно, 100% все пройти и прочистить. Я думаю, вы меня пощадите, я, конечно, не буду таким сексом заниматься. Я все это сейчас быстренько зашлифую жирафом. А вот я включил проявочный свет. Посмотрите, что это такое. Но вы не думайте, что у вас лучше будет. Нет, оно будет так же или еще хуже.
Это после первого слоя вот таким 45-м шпателем дешевым. Вот что получается. Но на самом деле это только под проявочный свет видно. Если вы наклеите обои на такую стену, ничего видно не будет. Это можно увидеть только при помощи вот такой лампы. Если у вас проявочной лампы нет, и у вашего заказчика не будет она вместо освещения висеть, то никто никогда в жизни этого не увидит. Но по факту получается вот так. Но любой другой светильник, любое другое освещение это вам никогда не покажет. И сейчас задача сошлифовать вот это вот большие наслоения, наплывы, чтобы потом уже финишем четко все это вытянуть. В общем, принцип такой, то есть где-то вот уже до штукатурки все это стерлось, но это не страшно. Поэтому тарелка сошлифовывает плоскость, готовит нам плоскость перед последующим финишным слоем, когда мы уже будем практически на сдир все это сглаживать. Но плоскость, вот она подготавливается таким образом. После того, как вы зашлифовали, нужно убрать пыль. Обеспылить поверхность, потому что остается на стене вот такая вот пылюка. Есть специальные тряпки для этих целей от компании Wooster, там американская, по-моему. В общем, там тряпка с держаком и с палкой вам в десятку обойдется. Поэтому вот показываю вам бесплатный вариант, как обеспылить стену. Вот таким вот образом влажной губкой просто мы протираем, убираем пыль со стены. Вот она на губке остается. Так, ну и сейчас нам нужно загрунтовать. После того, как мы загрунтуем стену, она уже годится под наклеивание обоев, я вам уже сказал. Если мы хотим под покраску, делаем все то же самое. То есть мы берем грунтовку. Грунт, кстати, не жалейте. Раз уж вы экономите на мастерах, хотите сами сделать, то грунт хотя бы такой берите. Не дешевле. Можно другой, но примерно в такой же ценовой категории. Шпаклевка, которую я шпаклевал, базовый слой, я уже говорил, это полимерная Витонит LR+. Она такая сыпучая, в общем, поэтому с ней тоже, если валиком грунтуйте аккуратно, не делайте потеков, потому что если потек образуется, и впоследствии он может оставить за собой след из этой же шпаклевки. Шпаклевка размокнет, и останется след потом. Поэтому аккуратно смотрим, чтобы потеки мы не создавали. И, кстати, кисточкой лучше вообще ничего не грунтуйте, старайтесь валиком подлазить во все углы, кистью вообще отставляйте в сторону, потому что кистью вы размочите эту шпаклевку и наделаете крупных полос. Если вы хотите оставить такую поверхность под обои, то лучше всего получше, потщательнее прогрунтовывайте. Можете даже 2 раза пройти прогрунтовать. Это вам впоследствии даст больше времени для корректировки обоев. То есть вы полотно наклеили, клей будет медленно впитываться в стену. И вы можете больше времени уделить тому, чтобы как-то расправить, разгладить обои. В общем, смысл такой. Под шпаклевку вот 1 раза мы пройдем и будет достаточно. Я, в принципе, вот обошел дверь, чтобы не засрать ее грунтом, и я все-таки буду грунтовать все это с краскопульта. Все, даем пару часов подсохнуть и потом приступаем уже к суперфинишным слоям. Очень неудобно тут стоять, но специально начну сверху, чтобы потом не говорили, что вот самое сложное оставляю, не показываю. Нет, сейчас начну отсюда. Итак, после того, как мы зашлифовали и загрунтовали, все дали высохнуть, дальше уже идет
на финишный слой я обычно шпаклюю вот такими разными пастами. То есть идет уже готовая шпаклевка. Ну, мне она как бы больше всего нравится, если мы делаем под покраску. Сыпучками практически никогда не пользуюсь. И то, вот мы берем такую пастообразную шпаклевку уже готовую, чуть-чуть подразбавили водой. И шпаклевка уже как таковая здесь происходит практически на сдир. Здесь уже нам не нужно ничего выравнивать. У нас уже к этому моменту плоскость стены должна быть уже идеальная. Наша цель просто загладить эту стенку. Отводиться мне здесь нужно аккуратно, потому что у меня плинтуса потолочного здесь не будет. Не очень удачное, конечно, место я выбрал. Стоять здесь неудобно, телепаться. Все точно так же. Наша цель сначала нанести материал на стену. Не нужно его сразу заглаживать, выглаживать. Просто наносим. Так, не помню, говорил я вам уже или нет, что для нанесения шпаклевки можно валик использовать специальный. Но, к сожалению, валиком не во всех местах можно работать. Допустим, таких, как вот эти места. Но в любом случае он здесь вообще никакой роли, этот валик, не сыграет. Здесь только вручную все это обходить, все это дорабатывать придется. Валиком только можно на больших площадях работать, большими шпателями, там это удобно. А где у вас вот такие скованные условия и плюс ко всему небольшие площади, то здесь без ручной работы уже не обойтись. Без ручного нанесения, точнее. Вот. Как видите, я пока, вот смотрите внимательно, пока ничего не стараюсь выровнять. Шпаклевка, которая на угол вылазит, снимайте сразу. Если она высохнет у вас с той стороны угла, как правило, вот такая финишная, достаточно твердая шпаклевка. Вы ее когда, если будете шпателем сбивать потом по сухому, можете сделать большие выбоины и сколы. То есть она ровно у вас не снимется. И потом будете эти места еще раз подшпаклевывать, что никому не нужно, не интересно лишнее время тратить. Итак, мы нанесли чуть-чуть шпаклевка. За это время, пока мы наносим, шпаклевка уже чуть-чуть впитывается в основание. Это очень даже хорошо. И теперь вот здесь, в этом месте, я уже в самом начале видео, когда переносил первый слой, я объяснял, чтобы закрыть вот эту яму, которую нам образует уголок, нужно тянуть только вот в этом направлении. И мы, в принципе, все три слоя делаем точно так же. Вот так мы не стягиваем. Только сверху вниз или снизу вверх. Таким образом мы только можем закрыть вот эту яму. И уже стараемся практически на сдир снимать весь материал. Он нам здесь абсолютно не нужен лишний. У нас уже цели выравнивания нет. Цель стоит просто загладить. Да, и начинающим мастерам всегда учитывайте перед тем, как брать работу, сколько у вас чего там со стен, с потолков торчит. Вот этого, кстати, тоже нужно стоимость работы увеличивать. Потому что есть любители понавешать 150 светильников на потолках, на стенах. И вы, соответственно, вместо того, чтобы шпаклевать площади и зарабатывать на этом деньги, будете просто телепаться на одном месте. И все. И потом по итогу всегда такой вопрос: блин, я же столько работал, а что я ничего не заработал? Потому что вы не умеете правильно оценивать работу. Все эти вещи, все углы, внутренние, наружные, все провода торчащие и объемы, все это учитывается всегда. И с этого строится уже смета и основная цена. Хотите ее потом в общем за квадрат говорите, а хотите, чтобы не так было страшно для заказчика, все это по отдельным позициям расписывать. Так будет хотя бы заказчик сразу не испугается, если у вас будет цифра, допустим, условно говоря, я не буду говорить, что это так, или вы называете 1000 рублей за квадратный метр, да, сразу как звучит. Или вы по полочкам все расписываете, столько погонажа углов, столько внутренних, наружных углов, столько там проводов обойти, откосов погодными метрами. И уже вроде бы как
блин, так нормально получается. А в итоге-то цифра-то все равно одна и та же. Что еще такого интересного рассказать? Пока работаю, голова особо в направлении вещания не очень работает. Больше, конечно, сейчас думаю о шпателе и о работе. Ну вот, например, в голову мне пришла мысль рассказать вам, вот как вы заметили, что у меня ведро стоит на другом ведре. Это не обязательно ведро, какая-нибудь подставка, табуреточка. Во всяком случае, вам не придется за день 1000 раз наклоняться, чтобы зачерпнуть шпаклевки. Поэтому всегда ведерко должно на какой-то подставке стоять. Меньше будет к вечеру у вас забиваться спина, особенно вот поясница. Все это самые первые болячки у любого строителя, это поясница. Поэтому нужно ее максимально стараться уберечь. Меньше наклонов, меньше телодвижений. Так, по поводу шпаклевки. Я думаю, вам видно на камеру. Ну все, я все стягиваю на сдир. Практически все. И, соответственно, я уже вижу, когда веду, где у меня ямка, где не ямочка. Но это не то, чтобы вам сказать, прям яма. Все равно какие-то минимальные неровности, они видны на стене. Вот, допустим, даже по высыханию можно посмотреть. Где-то быстрее сохнет, где-то дольше. Это микро неровности. Все-таки они есть. И вот сколько позволяет ширина шпателя, в данном случае 45. Вот на эту ширину вот такие всякие неровности можно исправить. Если неровность у вас большая, то есть шире вашего шпателя, то вот таким шпателем вы ее уже никогда не выровняете. Только широким большим шпателем. Ну, соответственно, вот, допустим, ямочка небольшая, если я вот так ее проведу шпателем, то я ее закрою. Если у меня ямка большая, то как бы я ни возил этим шпателем, я ее никогда не закрою. Вот добрались уже до более-менее удобной и адекватной работы. Здесь уже на самом деле гораздо все проще. Набираем максимальное количество материала и выкладываем на стену. Еще хочу, кстати, по этому поводу поспорить с некоторыми ребятами, что валиком они быстрее нанесут. Но если вы не умеете работать шпателем, то, конечно, быстрее. Но я думаю, что, точнее не думаю, а мы уже соревновались с моим напарником, кто быстрее нанесет шпаклевку на стену. Я шпателем, или он валиком. Я хочу вам сказать, что шпателем я наношу быстрее. Особенно если это шпатель какой-нибудь 600, то тут даже и разговора нет. У вас шпатель у вас валик шириной 25 сантиметров, у меня шпатель 45. Пока вы нанесете одну полосу, я уже шпателем нанес 2. Я думаю, что здесь даже бесспорно. Но преимущество валика в том, что вам не нужно постоянно вниз, вверх, вот это вот прыгать, скакать. Вы просто стоите стоя на ногах, макаете валик в ведро и переносите тихонечко шпаклевку на стену. Что касается со шпателем, вот по низам и по верхам, в любом случае по низам вам постоянно нужно садиться вниз, чтобы нанести шпаклевку. А по верхам, соответственно, вам нужно какая-то подмощь. Стремянка, леса, козлик, что-нибудь в этом роде. А валиком, конечно, в этом плане намного проще. Вот, нанес материал, все оно так коряво. Кстати, многие спрашивают, покажите, как стыковать шпаклевку. Может, вы заметили, когда я вел шпателем сверху вниз, вот в этом месте, где я уже хотел остановиться, то есть где я хотел закончить шпаклевку, я ее снимаю на сдир. Точно так же сейчас снизу, когда буду вести вверх, в этом месте, вместе соединения, тоже буду шпатель вести на сдир. И таким образом здесь не получится у нас бугра. То есть наслоение одного слоя на второй. Это тоже важный момент. И потихоньку начинаем снимать то, что нам не нужно. Очень внимательно на углы смотрите, не оставляйте там сопли. Вот, шпаклевочка хорошо уже подпиталась. И это очень даже неплохо. Даже проще немножко ее вести.
Кстати, по нанесению тоже важный момент. Многие считают, что первый слой нужно, например, вот в таком положении сверху вниз тянуть или снизу вверх, то есть вертикально, а потом уже следующие слоя наносить в перекрестном направлении, то есть горизонтально. Это вообще не обязательно делать. Объясню почему. Особенно на финишных работах. Это делается для того, что такое нанесение, чтобы якобы подстраховаться, то есть мы перекроем любую неровность, которая у нас есть. То есть если мы слой протянули так, следующий слой так, и мы уже в любом случае все перекрыли. Но на самом деле этот этап вы делаете еще на этапе стартовой базовой шпаклевки. Вы все это уже должны были выровнять большим шпателем либо правилом. А когда мы наносим финиш, нам уже эти процедуры не нужны. У нас и так уже к этому моменту вот стена должна быть ровной. И абсолютно неважно, вверх, вниз, слева направо вы будете тянуть шпателем. Здесь уже смотрите по ситуации. Если увидели, где-то неровный шпатель вам покажет. То есть, когда вы будете вести и образуется, ну, здесь такого, к сожалению, нет, наоборот, к счастью, потому что стена ровная. То есть вы шпателем ведете, и у вас раз тут берега от шпаклевки остались. То есть можно заметить, что это, допустим, ямочка есть небольшая. И ее уже можно перекрыть либо так, но уже в каком удобном направлении. Поэтому не обязательно шпаклевать крест-накрест, это вообще процедура как бы, ну, лишняя. Выравниваем мы сначала плоскость, повторяю, правилом либо большим шпателем. А уже когда мы финишную, суперфинишную шпаклевку наносим, здесь уже просто задача сгладить все. Вот, допустим, в данном случае я вот вел так, могу сейчас и так провести, ничего страшного нет, как бы берег вот этот немножко сгладить. Иной раз, когда остаются такие мелочи, не знаю, на камеру видно или нет, их лучше вовсе не трогать, потому что можно вообще испортить все. Это проще потом по сухому шпательком тихонечко счистить и все. Сейчас давайте посмотрим разницу. Я сейчас поставлю сюда проявочный свет, посмотрим, что получилось. И такой же первый слой суперфинишной шпаклевки я сделал уже более профессиональным инструментом и покажу вам потом на другой стене. Итак, свет лишний я отвернул. Сейчас включу вот проявочную лампу, и мы с вами посмотрим. Я думаю, видно вам на камеру. Ближе поднесу. Вот что получается у нас с таким нанесением, с такими шпателями. Ну, я думаю, хорошо видно, да? Вроде когда без проявочного света все четенько получается. Как только проявку ставим, уже немножко по-другому. Вот, а теперь пойдем на стенку, которую я уже делал, шпаклевал метровым, 1,5-метровым шпателем. Что мы здесь видим? Есть тоже косячки небольшие, но они очень маленькие. Вот эти наслоения, то есть стена в целом гораздо ровнее получается. Гораздо. Вот в любом направлении светим. Вот вниз покажи. Вот смотрите, какая разница. Разница она есть. Мы будем и дальше сейчас проводить эксперимент. То есть я нанесу еще последний финишный слой сюда. Второй слой и на эту стену второй слой. И мы уже на финише сравним, какая у нас плоскость, какими шпателями получится. Я думаю, это очень интересно и важно, особенно для начинающих специалистов. Итак, после полного высыхания приступаем уже ко второму суперфинишному слою. По нюансам. Нанесение все то же самое. Единственное, можно чуть-чуть еще подразбавить шпаклевку. И, кстати, по поверхности, смотрите, я не шлифовал ничего. Местами я прошелся, просто то, что мне не нравилось, позбивал шпателем. Если же у вас не получилось с первого раза так зашпаклевать, то значит вы где-то подшлифовываете, подчищаете. И пыль, точно так же, как я вам показывал, можно просто влажной губкой убрать. Сейчас в данной ситуации межслойная грунтовка здесь не нужна. То есть мы вот зашпаклевали вот этот первый слой, и его уже мы не грунтуем, а сразу наносим второй финишный слой. Смотрите еще какие нюансы. Здесь уже толстые слоя нам не нужны,
тоненькие. Если вы будете наносить толстые слоя, у вас будет шпаклевка уже, скорее всего, пузыриться. Поэтому вот этот последний слой, он просто наносится на сдир. Уже конкретно. За этим очень внимательно следите. И, кстати, работать нужно чуть-чуть быстрее, так как вот этот слой у нас не грунтованный. И, соответственно, влага, вода со шпаклевки намного быстрее уходит. И поэтому время корректировки шпаклевки у вас сокращается. И очень сильно сокращается. Поэтому уже, конечно, мы не наносим большими объемами шпаклевочку. А вот нанесли небольшой участок и сразу его разгладили. Потому что если не успеете, будет потом у вас печаль печальная. Поэтому небольшими. Ну, у меня здесь просто провод, поэтому я, конечно, здесь чуть подзавис. Но это нормально. Вот. И во избежание, конечно, лишних наслоений, утолщения слоя. То есть, если вы где-то пропарили, не успели стянуть, шпаклевка уже подсохла, и вы потом будете слой на слой накладывать. Это здесь тоже не нужно. Поэтому побыстрее. Конечно, вот у меня даже тоже, ну, мне здесь неудобно очень стоять, честно говоря. Но старайтесь быстрее. То есть наносить практически и сразу же снимать. Тогда лишних слоев и бугров вы не наделаете. Принцип точно такой же. Вот я сверху сейчас нанес. И потом снизу уже пристыкуюсь. И в этом месте в любом случае у вас появится какое-то наслоение. Но вы уже перед покраской, когда будет шлифовка, все это счистите. Счистите уже в ноль, в идеал. Шпаклевка таким вот ручным способом, конечно, очень сильно отличается от механического, поэтому эти процессы сравнивать абсолютно вообще нельзя. Так, сейчас я уже снизу тащить не буду шпаклевку, чтобы ее пристыковать, потому что могу не успеть. Поэтому вот эту высоту 2,70-2,75 мы делим, ну, я разделю пополам. Вот сейчас среднюю часть еще протяну, потом уже снизу буду вытягивать. И сразу снимаем. Не даем, не ждем ничего, потому что высохнет, появятся потом ненужные нам наслоения и бугры. То есть под проявочный свет это очень будет хорошо видно. Шпаклевочка, вот еще раз хочу показать поближе. Вот такой консистенции, очень жидкая. Короче, зевать здесь нельзя. Если вы уже взяли вот эту пасту на финишный слой, на последний, здесь уже все. Сразу нужно делать, не ждать ничего, не отвлекаться никуда. Шпаклюем от угла до угла. В этом месте соединения шпаклевки, ну, уже на таком финишном слое, уже наслоения, ну, вообще не избежать. Это, конечно, при обычном освещении, при светильниках, которые будут, любых светильниках, это видно не будет. То есть я имею в виду светильники, которые уже будут на финишной отделке стоять по окончанию ремонта. Ни один светильник, конечно, это не покажет. Но, если, конечно, вы будете все это проверять под проявочный свет, все это будет хорошо видно. Ну и вы, кстати, учитывайте, делайте равномерно примерно все соединения, все стыки. Я знаю, что у меня стык здесь будет и здесь. И в этом месте я более тщательно просто буду шлифовать. Вот и все. Просто сошлифовывать в этом месте плоскость. Итак, последний, третий слой шпаклевки мы нанесли. И сейчас я хочу сравнить, вот объективно посмотреть, что вот таким вот ручным способом нанесения получилось, обычным дешевым шпателем. И покажу вам стену, которую я наносил уже более профессиональным инструментом. Вот что мы имеем от шпателей 45-х дешевых. Подойди поближе, видно на камеру хорошо или нет? Может, с другой стороны обойди.
Вот, показываю как есть, без монтажей, без каких-то там переделок. Вот в 3 подхода что получилось. Вот такая вот стена. Все, перейдем теперь на стенку, где я работал уже. Нанесение было валиком и работа метровыми, 1,5-метровыми шпателями. Вот, то есть уже, ну, однозначно, хорошо на камеру, я думаю, видно, может ближе поднеси, вот сюда. Я думаю, что видно, что ну, вот такие соринки, конечно, попадают. Но объективно плоскость гораздо ровнее, меньше всяких переходов от шпателя видно. Но этот стык, когда переход был сверху вниз, ну это само собой он получится. Ну вот просто я хотел вам показать, какая плоскость получается вот по всей стене. Сейчас, секундочку, свет сделаем. Вот, вверх посмотрим. Не забывайте, что это проявочный свет. Он показывает самые мелочи на стене, любые мелочи. Это более профессиональный инструмент. Разница, конечно, ребята, очевидна. Я думаю, что не стоит вам отчаиваться и бежать брать кредиты или бежать в долг, брать деньги, занимать, чтобы купить все эти шпателя. Но в любом случае это очень дорого на первых этапах. Или тем более, если вы просто хотите себе сделать ремонт и больше никогда этим не заниматься, тем более вам это оборудование дорогостоящее нафиг не нужно. Еще раз хочу обратить внимание, что я показывал вам на проявочный свет. У вас в помещении никогда не будет такого света. Ну вы же не идиот, чтобы купить вот такую лампочку и поставить ее на стену за 15 тысяч рублей. Вы такого не сделаете. Будут обычные светильники, там 40-60 ватт лампочки, ну 100 ватт. Может какие-то китайские лампы, там, которые свет рассеивают. Но все равно они не покажут этих нюансов, этих мелочей. Следующий этап у нас будет шлифовка. Эту поверхность можно подготовить практически в идеал. Для этого нам, опять-таки, мы берем терку. Наждачка у меня Мирка, 240 градация. Но обращаю внимание на то, что 240 градация подходит именно под эту шпаклевку. Это Dana Gibbs, бывший шитрок, паста. Если у вас какая-то другая шпаклевка будет, то подбирайте под конкретную шпаклевку конкретную градацию наждачки. Это не значит, что я вам сказал 240, значит вы побежите, возьмете 240 и у вас все будет хорошо. Возможно, вам подойдет 180, а может 150, а может вообще там 340, но это вряд ли. Вот 240, в принципе, мельче, я думаю, уже не стоит брать. Но смысл в том, что возможно вам 180 или 150 подойдет. Подбирайте наждак под конкретную шпаклевку. Я сейчас для чистоты эксперимента все-таки не буду шлифовать эту стену жирафом. Я зашлифую ее специально теркой, чтобы уже конкретно, объективно сравнить две поверхности. Одну подготовленную вот такими дешевыми инструментами, другую уже более профессиональными. Возьму 120-ю наждачку. Вот какое-нибудь место, может камеру ближе поднести, чтобы лучше было видно. Не знаю, камера передаст или нет, вот поднеси максимально близко фокус. 120 оставляет большую риску. Может, если вы валиком катаете, вы скорее всего ее перекроете. А может и нет. Поэтому я бы не советовал вам рисковать. А теперь вот для сравнения 240-ю возьму, прям рядышком зашлифую. Вот. Поднеси ближе. Вот. Если прям мы на проявку смотрим, то, конечно, маленькая рисочка, но под валик ее 100% видно не будет. И вот посмотрим здесь какая. Разница огромная. Задача не из простых, конечно, будет 240-й все стены прошлифовать. Ну, что ж, есть такие люди, которые очень сильно хотят стены под покраску. Ну, если хотите стены под покраску, будьте готовы к тому, что вот эта вот вена, вот эта вот, которая на лбу, она будет такая с кулак у вас, пока вы зашлифуете эту стенку. Углы, если у вас там корявая терка или руки кривые, то вы можете, конечно, когда будете затирать угол, позадевать соседние углы. То есть будете здесь шлифовать, здесь выгрызать будете полосу. Поэтому лучше всего подстраховаться. Вот таким образом подставляем шпателек и аккуратно прошлифовываем один угол, потом переставляем стену на противоположную сторону и уже шлифуем
этой стороны. Это самый простой и надежный способ не испортить углы при шлифовке. Просмотрим стенку под проявочный свет. Вот такое качество, но не забывайте, ребята, что это проявочный свет. Местами до штукатурки пришлось сошлифовать. Ну, в общем, это 3 слоя вот таким вот дешевым шпателем сделано. Так, давайте теперь еще с этой стороны я вам покажу, как это смотрится. И все-таки в конце видео я потом подведу итог, еще пару интересных вещей вам расскажу. Вот такая стенка. Вот. Сейчас переставлю освещение. Так, ну а эта стена уже сделана более профессиональным инструментом. Я думаю, что на камеру вам уже явно видно отличие. И с другой стороны, сейчас прямо на свет буду смотреть. Вот такая плоскость. Эта плоскость, я ее называю автомобильной покраски. Просто она идеальная даже под проявку. Итак, подведем итог. Что нам показал такой шпатель? Качество. Я вообще, честно говоря, снимая это видео, хотел прям вообще обосрать и опаскудить вот работу таким шпателем. Но если честно, я сам удивился, какое качество поверхности получилось. Под большинство ремонтов я вот не считаю, кроме премиум ремонтов. Но в принципе, если вы работаете вот таким шпателем, то вы, наверное, никогда не попадете на премиум отделку. Все остальные ремонты, которые делают примерно 99% наших заказчиков, такое качество вот так с головой пойдет. Это видно какие-то неровности, какие-то косяки только под проявочный свет, который ни в коем случае заказчику показывать нельзя, вообще рассказывать, что такое существует. Потому что обычная лампа, обычный свет никогда в жизни вам ничего не покажет. Я сейчас уберу вот проявку отсюда специально и поставлю просто прожектор 500 ваттный, чтобы вы посмотрели. И выключу сейчас основной свет, освещение. Вот такая стена получается. То есть это 500 ватт светит. Еще раз вам хочу обратить на это внимание. Она просто идеальная. Ни один светильник не будет вам мощнее светить. Потому что нет идиота, который 500 ватт или 1000 ватт будет вешать на стены или на потолок. Единственное, что я, конечно, бы вам посоветовал, я начал первый слой сразу делать таким шпателем. Единственное, заменить первый слой, не наносить вот этим шпателем, а первый слой более толстый наносить сразу правилом. Правило тоже это недорогой инструмент, он там стоит в районе 1000 или 1500, в отличие от шпателя, который стоит 10, 14, 15 тысяч. Поэтому правило, я думаю, любой себе может позволить купить там 1,5-2-метровое. И первый слой сделать под правило, зашлифовать его и уже финиш, тончайшие слоя суперфиниша нанести уже в принципе можно и таким шпателем. Я в других видео уже говорил, я, конечно, не работаю такими шпателями, но когда работал, когда-то давно, там 16 лет назад такими шпателями, я в принципе тогда не видел и не знал, что существует там проявочный свет или тому подобное прибамбас. Для меня это казалось, вот это я четкий пацан, как я делаю все красиво. Поэтому работать под покраску можно, вы сами видите, вот такой шпатель, ну, естественно, смотря еще кто шпаклюет. Вот я сделал стенку, меня она вполне устраивает. Я ее покрашу, и не будет видно вообще ничего, никаких косяков. Она будет четкая. Я еще раз повторяю, я не работаю на премиум отделке по ряду причин. Первая причина это, конечно, то, что меня туда никто не приглашает. А вторая это то, что я работал там в свое время, и мне очень не понравилось. Потому что вы не забывайте, какие там объемы, масштабы, и на вас. Вы там просто один из остальных всех сотен мастеров или десятков мастеров, которые занимаются каждым своим делом. Электрики, сантехники, будете прыгать там по головам. Кто-то что-то коцнул, будете бегать, там вечно все переделывать. Поэтому такая работа на любителя. А на квартирах, на коттеджах вы сам себе начальник, сам себе хозяин. И те красавчики и красавицы, которые досмотрели это видео до конца, для вас маленький бонус. Как не умирать на шлифовке вручную. Я вам сказал, что я шлифовал 240-ой наждачкой. Но, чтобы упростить себе задачу, вы берете две терки. На одной у меня 120-я терка. 120-я наждачка, хотел сказать. Я 120-кой, грубой наждачкой, сначала прошелся, все позбивал, зачистил основное, все то, что мне не нравилось, какие-то наплывы, наслоения. И потом просто
240 я перебил эту риску от 120. Так намного быстрее и проще, не так устанете. Потому что, допустим, даже самые минимальные наслоения, ну просто умрете 240 стирать. Думаю, для кого-то это видео было полезным, а для кого-то не очень. У меня лично эксперимент удался. Как всегда, по традиции ставим палец вверх. Всем спасибо, всем пока. Скоро увидимся.